Заскрипели тормозные накладки передние. Заскрипели и застучали. Можно подумать, что это хрустят гранаты. Но это не так. Пока вот еду на рыбалку, мы послушаем, как все это хрустит, скрипит, стучит. Заранее приобрел тормозные накладки. ЛПР Италия. Накладки стучат, когда нажимаешь на тормоз, когда отпускаешь тормоз. Вот, может, даже слышите уже, как они хрустят, тормозные накладки. Это говорит о том, что пришло время менять их. И поэтому я заранее приобрел накладки ЛПР, передние, тормозные. Где-то тут на русском пишется. Послушаем, как они хрустят на лежачем полицейском. Стучат, хрустят, когда трогаешься, когда останавливаешься. В то время, когда нажимаешь на тормоз педальный. А также стучат они по ямам, кочкам. Проехал 95 078 километров. Потом посмотрю, когда мы меняли последний раз накладки передние. Сейчас остановлюсь, посмотрю, в книжке я записывал. И послушаем, когда я останавливаюсь, как они скрипят. Вот, слышите? Вот я нажимаю на тормоз. Тук, тук, тук. Вот, слышите? Это накладки тормозные передние хрустят. Не гранаты. В книжке обслуживания автомобиля веду запись, когда что меняю, масло, колодки и так далее. Вот 93 000 масла менял последний раз. 86 000 воздушный фильтр. Замена масла 83 000 была. Предыдущая замена. Так, тормозной жидкости полная. Свечи зажигания. Замена масла уже опять идет. Масло. Тормозные колодки передние. Вот даже число написал. 24 12 месяц 2015 год. Я менял последний раз тормозные накладки передние. Пробег был 62 138 километров. И отнимем от 95 000 и посчитаем, сколько будет.
отнял на калькуляторе, вышло 32 940 километров. Проехал. Хорошо клевало. Сорожки. Надо будет снять колеса передние и посмотреть, что там может быть такое, что скрипит, стучит, когда давишь на тормоз, отпускаешь тормоз по ямам, кочкам. Разобраться надо будет. Сегодня и займемся этим. Подложим под заднее колесо противооткатный башмак. Спереди, сзади нужно камень. И поднимем переднее колесо. Отвернем колпак. Отвернем колесные болты. Ослабим. До конца не будем пока откручивать. Автомобильным домкратом приподнимем машину, чтобы оторвать колесо от земли. И подложим вот этот металлический козлик под машину. Подстрахуемся. Болты ослабили. Теперь руку отворачиваем. Чтобы не потерять, мы одну кучу складываем. Так, сняли колесо, вниз его, тоже подстрахуемся, пусть там будет надежнее. Итак, вот у нас накладки. Что мы там видим-то? Очень аккуратно повернем влево, чтобы поближе посмотреть накладки тормозные передние. Аккуратно, чтобы машина не свалилась. Износ, по-моему, не так сильный, большой. Снимем вот эти пружинки, посмотрим, разогнем. Открутим сейчас два болта направляющих пальцев и посмотрим состояние там, что там происходит вообще. Стук, по-моему, отсюда исходит. Вот.
Это стучит. Вот, постукивает. Вот, немножко болтается. Накладки стучат, по-моему. Сейчас снимем, посмотрим износ, линейкой померяем. Ключом на 13 накидным ослабим палец, болт пальца направляющий. Трубкой сейчас воспользуюсь, чтобы легче отвернуть. Слегка побрызгаем жидким ключом. Достаточно, чтобы вот сюда не попало на накладки. Ослабим при помощи вспомогательной трубки и накидного ключа на 13 болт направляющего суппорта. Сверху ослабили. Сейчас тут надо ключом на 17 придерживать. Ключ на 17 такой рожковый. Сюда установим. И упрется поворотный кулак вот сюда. Это все легко отворачивается уже. Главное с места сорвать вот этот болт направляющего суппорта. Сверху ослабили. Сейчас снизу здесь. Тут без трубки не обойтись, вспомогательной. Снизу отворачиваем. Вот так вот отворачиваем болт. Направляющего пальца. Убираем в сторону вот эту крышку. Так, ее желательно вот на пружинку подвесить. Вот сюда вот.
прихватим, сейчас завяжем на пружинку, чтобы шланг не растягивать. Ну и пока вот сюда положу, поставлю. И что мы видим тут? Вот накладки. Все еще вроде нормально, не износились сильно. Накладки итальянские, новые, ВПР. Так, болтики в запасе с герметиком, чтобы болт не отвернулся. На замену вот этих болтов еще можно эти использовать болты. Тут надо просто герметик специальный, чтобы болт не отвернулся. Вот. Провод идет. Это чутку приборов, чтобы сигнал, когда износ будет большой, отсюда идет сигнал, контакты там замыкаются, и сигнал на прибор чутку идет. Говорит о том, что накладки износились, наполовину износились, наполовину. Когда толщина должна быть 6 миллиметров. Померим толщину. Так, тут где-то 12 миллиметров толщина, а допускается минимум 6. Ну, еще можно на них поездить. Тут толщина общая. Общую толщину меряем. Тут сюда. Тут общая толщина 17 миллиметров. 16. Тут где-то 12-13. Так, у нас, видите, тут здесь пластинка специально, чтобы не было шума. На этих накладках их нету. Поставлю-ка я новые накладки, вот эти, и посмотрю, пропадет столько или нет. А эти пускай лежат в запасе. Их можно потом повторно использовать. Вот эти пружинки разогнуть немножко. И вот пластинки надо немного тоже разогнуть. Вот они должны придерживать накладки снизу и сверху. Тут сейчас все почистим. И поставлю новые накладки. Посмотрим, пропадет скрип или нет. Стук.
Очистим тут от пыли все. Вот эти гофрочки стоят от 8. У вас еще не, видите, целые. Когда в прошлый раз менял накладки, их тоже я поменял. От ремкомплекта установил. Вот тут ремкомплект от 8. Ремкомплект 21R. Балакова резинотехника. Вот она гофрочка, она здесь стоит. Две гофрочки идут в комплекте. Вторая гофрочка, пыльник, пальцы направляющие. Вот такое на поршень, кольцо резиновое и пыльник поршня суппорта. Вот этот пыльник, он подходит вот сюда. Вот тоже стоит такой же пыльник от 8 мы ставили с мастером Серегой. Нормально стоит, не порванный. Целый пыльник. Вот это кольцо там внутри. Сюда, по-моему, не подходит. Точно не знаю, от 8. Там свой, по-моему, пошире, чем вот этот. Сюда от ремкомплекта идут. Вот такой пыльник идет. Вот он уже стоит тут. И такие гофрочки идут сюда. От 8 отлично подходит. Продают в автомобилях, в магазинах Лада для автомобилей ВАЗ. Пожалуйста, вот ставьте, если пыльник вот у вас износился, этот или этот. Ну что ж, проведем эксперимент. Только для радио вас ставлю вот эти новые накладки, и мы смотрим, стук пропадет или нет. Проверим. Так бы я ездил на старых, они еще походили бы немножко. Где-то когда вот общая толщина 6 миллиметров останется, тогда 6-8, тогда уже надо менять. Где-то 6 от этого основания до конца накладки. Тем более вот эти накладки, они не так дорогие. ЛПР, Италия. Цена у них доступная. Номер 05R220. Мадин, Италия. Продавцы запчастей сказали, что это итальянские. Будем верить на слово. Устанавливаем обратно пластинки. Вот даже места,
где идет удары, вот видите, вот где потерто, вот сюда бьет накладка тормозная. Вот этот провод он мне не нужен, у меня нет сигнального датчика. Там выбрежем, вот здесь ни к чему. Тоже это выбрежем. Установим. Вот он, видите, туго идет. Уже туго сюда залазит, вот эта пластинка не дает. Эти свободно залазят. Тоже туго. Но тоже вот там накладка так болтается и стучит. Надо вот эту пластинку немного разогнуть, чтобы она прижимала ее все. Вот. Туго, хорошо села. В этом ремкомплекте вот еще идет вот такой пыльник прокачки тормозов. Тоже подходит сюда. Так, села. Вот. Пускай там будет. Обновим. Эти. Сейчас посмотрим тоже. Смажем дополнительно. Смазочку сюда сейчас тряпкой протрем. Шайба отсюда выскочила. Она тут плотно должна сидеть. Как здесь вот. Надо установить и чуть-чуть завальцевать края, чтобы не улетало. Надо вот пластинки вот так разогнуть, чтобы накладки были прижаты к ним.
Все равно свободно ходит. Установим новые накладки. Будем уверены, что дело в них было. Кольцо вот таким воротком. Вот сюда по краю молотком постучал. И она немного туда на свое место села. Сейчас держится хорошо. Надеемся, будет держаться. Это кольцо удерживает пыльник. Пыльник вот на нее надевается, и пыльник не влазит. Туда грязь не попадает на палец. Протрем пальцы чистой тряпкой. Старую смазку снимем. Сел пыльник. Сидит хорошо. Новый пыльник. Для наглядности установил сюда. Возьмем вот такую смазку, высокотемпературная смазка. Температура капля падения 350 градусов Цельсия. Под пыльника. Занесем туда лужу. Раз разобрали, надо сразу все сделать, обновить, чтобы потом долго не залазить туда, не лазить. Мы убедились. На поршнях пыльники хорошо держатся. Имею в виду вот эти пыльники от 8 вас не слетели, сидят. Так, тут обновили. Масло ни в коем случае сюда руками жирными масляными не трогайте накладки. Второй палец. Вот эти пыльники еще нормальные. Ну ладно. Пусть тоже в запасе лежат. Вот этой стороной, меньшей стороной, диаметром внутренним ставим сюда. А этим большей стороной сюда. Сюда вот так. Пыльник надевается удобно, отвертка вот с этой стороны и по кругу придавливаете. Смажем второй палец. Под пыльник масло забьем немного. Тут много не надо, слишком. И тут накинем пыльник с борту по кругу. Так. Да, пыльник хорошо сидит. Давайте еще снаружи, пыльник снаружи смажем.
слегка. Будут воду отталкивать. Старайтесь на накладке масла, чтобы не попадало. Лишнее масло убирать. Тут лишнего масла под пыльник засунул. Да ладно, пойдет. Руки протерли, ставим накладочка. Новые вот эти пластинки немного разогнули. Сюда-сюда. Ставим поршень, крышку. Шланг не загнутый, трещин на шланге нет. Шланги заодно проверим. Надо поршень удавить немножко, иначе мы не сможем поставить. Вот ручкой молотка туда ее давим, сюда в поворотный кулак упрем. Своим весом давим, видите, весом она потихоньку идет, продавливается, не резко, весом давим потихонечку, и она проваливается. Подписчик мне подсказал на YouTube канале. Поэтому говорю, пишите комментарии, делитесь опытом. Легче будет нам эксплуатировать Логан. Вместе сообща. Угу. Отлично встало. Сейчас болты наживем. Новые болты будем ставить. В комплекте идут. Теперь с одной стороны наживем. Так. Сверху наживем сперва по резьбе аккуратно. И можно сейчас снизу наживлять. Наживили снизу. Затягиваем ключом, тут придерживаем, а здесь затягиваем. Хорошо протянем. Также будет меняться с той стороны. Аналогично. Поменял с другой стороны. Пальцы протер чистой тряпкой. Новые гофрочки установил. Новые накладки
установил. Будем кататься и слушать, будут стучать, нет, скрипеть. Старые накладки от южнокорейской фирмы Хинью. Чуть больше, чем наполовину износились. После того, как поменяли передние накладки тормозные, перед тем, как трогаться, заведем машину и прокачаем тормоза. Педаль, видите, проваливается после замены колодок передних. Пристегните ремень безопасности. Надо несколько раз качнуть, чтобы педаль туго была. Хруст не пропал. Что это? Что это может быть? Напишите в комментарии, кто знает. Гранаты, что ли? Внутренние. Что так хрустит? Накладки не хрустят, не скрипят сейчас. Приятно посвистывает, правда. Будем искать дальше. Что это? Пишите в комментариях. До свидания.